Добрый день, парни. Решил заменить подушки двигателя. Все 4, вот они, старые мои. Причиной замены был стук при переключении с первой на вторую в момент отпускания сцепления. Вот она, подушечка коробки. Визуально вроде целая. Но вот здесь видно, что большую нагрузку получала эта сторона, которая у нас ближе к двери. Вот она ее прям там грузила. Это подушка коробки. Передняя. Передняя вообще вроде бы как целая. Но тут небольшой вот у нее надрыв. Вот здесь. Вот видно. Ну так она вроде бы целенькая. Вот она, гидроопора. Тоже так вроде целая. Должен быть шарик. Нету шарика. И здесь скрип. Вот она. Пальцами двигается и ужасно скрипит. А вот задняя опора. Вот такая вот. Это вообще без резьбы. Вот сейчас выйду на свет. Хотя нет, тут вообще не видно. Вот это вообще резьбы нету. Я надеюсь, что это была причина моего стука. Вот так вот хорошо видно. Вообще нет резьбы в ней. Вообще. Вот они, мои 4 подушечки. Так, сегодня, думаю, все поставить на место. Вот это вот, так как не было резьбы, вот эта подушка, болт ее, вернее, вот этого, вот здесь крепился, разбил кронштейн, на котором он держался. Сегодня попробуем его восстановить.